Автомобиль дымит черным дымом. Обратите внимание, как сильно при нагрузке. Всем привет! В работе сегодня вот такой у нас Fiat. Очень плохо едет автомобиль. Делаем диагностику компьютерную. Обращаем внимание на заданное давление турбокомпрессора и измеренное давление. Поднимаем обороты до 3000. Смотрим внимательно поток данных. 3000 оборотов. 1370. 1100. Не додув турбины. Решаем вопрос. А виноват это не сама турбина. Патрубок воздушной системы уходит под замену, а турбина остается в хорошем состоянии.